она не просто бревном так падает. Она вот это вот. Расширяется или нет? Да, он фару ему зацепил на газели. Блять, а сюда или куда? Ну я не знаю, сам. Наверное, прямо. Через 200 метров поверните направо. Thank you.
Ты. Блять, черт, сука. Да это баба, сука, блядь. Он нахуй, блядь. Пизда, блядь. Приехали, сука. Ну чё, не слышно, блядь? Странно и грустно. Я думала, это от усталости, из-за того, что всех его друзей мы похоронили там, у замка Стига. Но теперь понимаю, что означала его улыбка. Это была улыбка сожаления.